Я напишу сегодня музыку своей души. Из нот весенних, солнечных и ясных, из птичьих трелей сказочно прекрасных, и из молчания томного прозрачной тишины добавлю музыку и страстного томления, блеск глаз прекрасных, глупость и волнение, звезды волшебный слишком яркий свет, омытый росами рубиновый рассвет, струится звук души моей влечением страсти нежной, цветком желаний дышит сумерки ночи. Дождем заплачет в такт порывом нежности безбрежной, огнем томительным застенчиво манит. Пусть льется музыка души звезды мерцанием, прольется легким шлейфом радости, волнующей в крови, сольется в унисон с птиц райским щебетанием и задрожит предутренним сиянием в призрачной дали. И заструится вновь душа словами пылкими любви, растает в дымке грусть и груз немой печали, последний всплеск коралловой зари и звук дрожащий в небо улетает.